Здрасте, Павел. Давно я вас не видел. Да. Приятная встреча. Ну вот, смотрите, Давайте. приходит сразу же. Михаил, а что такое это жалость к себе? Это когда не хочется заставлять себя делать то, что делать не хочется, или как? Спрашивает Евгений сразу. Хороший вопрос, Евгений, спасибо. Нет, жалость к себе, в отличие от «не делай то, что не хочется», чувство неприятное. Потому что, когда человек себя жалеет, то он становится слабым и уязвимым. Наверное, есть в жизни ситуации, когда нам себя жалко, это объективно. Старайтесь, друзья мои, в это не заигрываться. Потому что люди, которые себя жалеют, там сразу возникает куча проблем. Во-первых, вы становитесь никто и зовут вас никак. Вы только жалость у себя вызываете, сами у себя. Вы считаете себя маленьким, инфантильным, не сильным, неспособным. Но еще там такая вишенка на торте, вы считаете, что есть люди, из-за которых вам себя жалко. То есть кто-то, кто делает вам плохо, из-за чего вам себя жалко. Поэтому, если даже вы попали в такую минутную слабость, то лучше оттуда выходить побыстрее. Здрасте. Алло. Говорите, да, вы в эфире, добрый вечер. Здравствуйте. Скажите, пожалуйста, у меня такой вопрос. Вот вам в своей практике попадались тревожные люди, наверное, которые ищут у себя болячку. Да, конечно. И в чем вопрос? Вот я именно из таких людей, и моя ситуация началась года 3 назад. Вот, и началось все с выпадения волос. Я стал дальше искать. С чего? С чего? С выпадения волос? С выпадения волос началось. Так называемая аллопеция. Так. Да, но мне казалось, что это что-то очень серьезное, и я стал искать. А давайте я прямо сразу скажу, что такое выпадение волос. Ага. Чтобы вас, может быть, прямо сейчас отпустят. Но кроме того, что это могут быть какие-то причины несерьезные. Самая главная обычная причина аллопеции – это наследственность. Когда запускается в какой-то период жизни механизм выпадения волос. От чего? Папа, мама, дядя, тетя. Чистая генетика. Дальше, поехали. Ну, и это привело к тому, что я стал искать больше болячек, сдавать анализы, пить таблетки, сидеть на диетах и так далее. Вот. И, в общем, привело к тому, что сейчас внутренние органы некоторые болят, скажем так, неправильно работают. Вот. И я для себя не могу это вообще объяснить себе, как я до такого дошел. Так что ваш вопрос? Вопрос в том, что как мне принять эту ситуацию и жить дальше, понимая, что здоровье... Подождите, какой ситуацию? Испортить свое здоровье. Ну, во-первых, остановиться. Знаете, говорят, если ты попал в яму, хотя бы перестань копать. Да, вы уже там накопали, я смотрю, и вы можете прямо сейчас прекратить это. Это первое. Второе. Если вернуться к началу нашего разговора, то огромное количество людей ходит лысыми. Вы же на улицу выходите, вы же видите, что у многих нет волос. Они же не ищут у себя болезни сейчас за меня это. это не беспокоит, меня больше беспокоит общее состояние здоровья. Да, теперь есть такое название, слово, может, слышали, ипохондрия. Ага. Ипохондрики — люди, которые ищут у себя заболевания, им плохо, они страдают, они мучаются. Есть такое понятие медицинская интоксикация. Когда человек открывает большую медицинскую энциклопедию, находит у себя все болезни. А причина этого — очень высокий уровень тревожности. Если вам интересно, почему с вами это происходит, то у вас зашкаливающий уровень тревоги. Страх смерти. Ну, это все вместе. Из-за этого вы, собственно, так себя и ведете. Как решать эту проблему? Если вы сами не справляетесь, то начайте с психолога. Если психолога будет мало и ваша тревога зашкаливает, то, может быть, психиатра и медикаментозно. Вам надо остановить это состояние, потому что вот то, что вы сказали про внутренние органы, это история о том, то, что называется психосоматика, когда человек доводит себя психологически до состояния, когда у него начинается уже, ну вот я вам расскажу некоторые проблемы, которые бывают с внутренними органами, когда это все происходит изначально на почве
на почве страхов и высокой тревоги. Смотрите, кардиологические проблемы, тахикардия, гипертония, синдром раздраженного кишечника. Это вот только то, что на поверхности лежит. И поэтому лучше попробовать эту проблему решить. Она решается путем убирания тревожности. Как только тревожность уберется, сразу станет легче, и внутренний орган обратно заработает, как в детстве. Дочери 33 года, тяжелый характер, пишет нам 53-летняя мама этой дочери, Галина из Краснодарского края. Короче, у дочери депрессия, дочь родила ребенка, страдает, ей тяжело с ребенком, то она с мамой разговаривает, то она с мамой не разговаривает, то мама приезжает, то дочь жалуется и так далее. Как быть, спрашивает мама, как помочь, если она не хочет обращаться к врачу и лечиться? Правильный ответ – никак. Ей 33 года, она живет как хочет. Вы лучше подумайте о том, как вам быть в этой ситуации, потому что это как бы и у вас проблемы тоже возникают в жизни. Наверное, переключиться где-то на свою жизнь. Ну вот, все, что я могу сказать. Дальше вопрос, Михаил, как вы вылечились ДВГ медикаментозно? Михаил, добрый вечер, здравствуйте. Меня зовут Мария, это уже наши сообщения, которые идут на WhatsApp. Мне 20 лет, очень нужен ваш совет. Мне кажется, что я боюсь мужчин, и будто они это чувствуют. У меня почему-то совсем не было отношений с молодыми людьми, даже за ручки не держались ни разу. А я ведь красивая, интересная и умная девушка. Михаил, как вы считаете, что мне делать? Честно говоря, я не знаю, что ответить. Человек пишет, что мужчина считает, что она боится, Паша, да? Да. А она-то сама что считает? Нет, мне кажется, что я боюсь мужчин. Ну, может, вам не кажется. Может быть, вы боитесь мужчин, поэтому, собственно, за ручку не держались. Что в этой ситуации сделать? Если вы их не боитесь, или все-таки даже боитесь, но хотите преодолеть страх, возьмите сами мужчину за ручку. Ничего страшного не будет. Пообщайтесь какое-то время, спросите себя, что вы при этом чувствуете. Может быть, все и наладится. Добрый вечер, здравствуйте, вы в эфире. Да, здравствуйте, меня зовут Юля. У меня такая история. В общем, чуть больше 2 лет назад я устроилась в компанию, где познакомилась с одним человеком, с молодым человеком, скажем, с мужчиной, и у нас начали завязывать отношения. В общем, в итоге на протяжении 1,5 лет эти отношения продолжались, и полгода назад я узнала, что, оказывается, на протяжении 15 лет он живет с другой женщиной. Он мне начал рассказывать о том, что он от нее уйдет, и, соответственно... А потом так получилось, через еще буквально несколько месяцев мы расстались, потом через месяц я узнала то, что эта женщина вообще беременна от него. И, да, ситуация крайне комичная, на самом деле. Она меня сподвигла полгода обратиться к психотерапевту, и когда... просто я, честно говоря, никогда не была в отношениях с женатыми мужчинами, и мне 32 года, то есть, и тут такой удар в спину, я, честно говоря, до сих пор не могу отойти от шока, и мне даже, знаете, естественно, я с этим мужчиной оборвала все отношения, когда я узнала вообще, потому что это предательство в высшей степени, и вообще, вранье и ко мне, и по отношению к тому человеку. Вот, просто я до сих пор не могу отойти от этой истории, и даже отказалась от психотерапии, потому что мне настолько больно все это переживать на этих сеансах, что я даже не могу сейчас найти в себе силы пойти дальше. И я бы хотела уточнить, насколько... что можно начать, потому что я не могу себе заставить сейчас... во-первых, я не могу уйти с этой работы, потому что я там делаю достаточно серьезные успехи, и я не намерена... терять карьеру ради какого-то непонятного человека. Видите, уже неплохо, уже здоровый признак. Нет, к психологу надо все-таки пойти, хотя бы, чтобы поговорить и получить поддержку. А вам так тяжело одно. У меня к вам вопрос есть встречный, если вы позволите. Вы 1,5 года встречались. Он вас 1,5 года обманывал. Было ли что-нибудь в его поведении, что могло вызвать у вас вопросы? Он исчезал, например, не объяснял, почему... он же с ней как-то жил, то есть вы с ним не жили, я правильно понимаю?
Да, Михаил, смотрите, здесь такая история. Наши отношения начали завязываться, когда началась пандемия. Я из Москвы. И там все закрыли. В общем, нас все закрыли. И он объяснял это тем. Естественно, для меня был вопрос, почему я не могу попасть к нему домой, потому что он у меня постоянно дома находился. Он ответил тем, что он перевез свою маму, престарелую, к себе домой, и, соответственно, она живет у него дома. Вот. А что касается каких-то других ограничений, я бы не сказала, чтобы прям так было все очевидно, потому что он постоянно гулял, насколько я поняла. То есть он постоянно изменял своей вот этой женщине, с которой он сейчас живет. Нет, я хочу, чтобы на будущее и вы, и другие девушки не попадали в такие, да и мужчины тоже не попадали в такие ситуации, понять, что можно ли было бы предположить вообще какой-либо обман. То есть мы не знаем, что у нее другая была. Просто поведение человека таково, что вызывает вопросы, вызывает напряги, и типа что-то здесь не так. Вот вы можете что-нибудь за 1,5 года вспомнить, что могло вас насторожить, что было неприятно, некомфортно, где он отбалтывался, там, отшучивался, переводил разговор, что-нибудь? Конечно, да. Давайте. То есть, да, были такие ситуации, неоднократно они были. Я это связываю с тем, что он пытался найти какие-то, скажем, плохие ситуации в наших отношениях, что он пытался как-то найти, минусы, условно, да. Ну, например, вот. расскажите про что ситуация, опишите ее. Например, то, что мы с тобой слишком разные люди. Так. Тебе нужно одно, мне нужно другое. Так. Потом были ситуации, то, что ты вообще, в принципе, не готова к семье, потому что я карьеристка, ты вообще не готова к семье. Стоп. Давайте возьмем две эти ситуации. Ты не готова к семье, и мы разные люди. А какой смысл после этого продолжать отношения? Вот именно поэтому на этом фоне мы ссорились. Мы потом даже расстались. Я не говорю про ссорились. Я спрашиваю, зачем, во-первых, ссориться. Человек говорит, вот мы с вами, например, встречаемся, да? И я вам говорю, слушай, мы с тобой разные люди. Ссориться зачем? Разные. До свидания, Михаил. И что, в чем проблема-то? Проблема в том, что я с ним расставалась, действительно, на этой почве, а он потом приходил и клялся в любви и говорил то, что давай мы все там изменим. Он сделал какие-то шаги в мою сторону, действительно, которые я просто оценила. То есть, а потом в какой-то момент оказалось то, что он в какой-то момент приходит и говорит: Юль, если я в ЗАГС пойду, потому что меня прикончат, потому что я там уже действительно 17 лет в отношениях, и ничего не могу с этим сделать. Потом он ко мне после того, когда он расписался, пришел и сказал: мне это нужно было сделать, потому вот сейчас воспроизводят сюжет из пьесы Островского и фильма «Бесприданница», если вы видели такой. Видели фильм? Нет, фильм назывался не «Бесприданница», он назывался, господи, где Михалков про шмеля поет, как он назывался-то? Служебный роман. У всех отбила память, я смотрю сразу, да? Где Гузеева молодая. То есть, Юля, вы тоже не помните, да? Нет, не помню. Понятно. Короче говоря, вот если мы из этого сделаем вывод, да, то мы в следующий раз, во-первых, не попадем в такую ситуацию, а во-вторых... Жестокий роман. Да. Спасибо, Паша. А во-вторых, вас отпустят сейчас тоже. Но для этого вам придется взять на себя ответственность за такие вещи, что я понимала, что мне это неприятно, но продолжала отношения. Ведь были такие вещи? Естественно, Михаил, я в данном случае полностью беру на себя обязательства, то есть я понимаю то, что я в этом... А мы тогда можем вынуть из спины нож, который никто не вставлял в спину? Да, в том-то и дело, понимаете? И вот с этим грузом я не знаю, что мне делать. Я вам скажу, что сделать. Я женщина, мне хотелось любви. Я испытывала чувства, поэтому верила всему, что мне говорят. Как вам такой вариант? А дальше что? А дальше? Даже, вот теперь про дальше. Хороший вопрос задаете. Теперь, когда я встречусь с другим мужчиной, и другой мужчина скажет мне, что я не могу пригласить тебя домой, потому что я перевез туда престарелую маму, и при этом будет вести себя так, что я никогда не увижу ни его квартиру, ни маму,
И мне станет, как сказать, ну, не очень комфортно, я так выражусь, мягко, да, что мне кажется, от меня что-то скрывают. Я буду настолько доверять своим чувствам, что на этом наши отношения с ним закончатся. Более того скажу, может быть, он даже не врал, может быть, он даже привел туда маму. Но так как он ведет себя со мной, из-за этого мне не нравится. До свидания. Дальше произойдет следующее. Вы же чувства испытываете к человеку, да? Вы начнете плакать, типа, я же люблю его. Зачем я этого психолога послушалась? Может, у нее реально там мама живет и так далее. Предлагаю побиться головой об стену, чтобы быстрее помогло. Но всегда доверять своим чувствам и делать то, что вы чувствуете. Понимаете меня, Юля? Да, согласна. Абсолютно. Как бы вы ни страдали, не переживали, я такое не встречу, любой. Если человек тебе говорит, мы разные, на кой черт с ним дальше отношения продолжать? Но разные, иди отсюда. Как говорит мой директор, не стой во всем этом. Вот как-то так. Пришло письмо из Симферополя. Людмила. Здравствуйте, Михаил. Мне 37 лет, в разводе, 2 детей, 13 лет. Живем отдельно от моих родителей, но когда они приезжают в гости, маму все не устраивает в нашей жизни. Она принижает меня в глазах детей, во всем критикует, упрекает, что я мало их контролирую, но не забочусь о них. Я пыталась и соглашаться, и молчать, но ее ничего не устраивает. Она просто втягивает меня в конфликт, стараюсь защищаться, но все выливается в страшные скандалы. Она при детях кричит, что я плохая мать. Как реагировать на постоянную критику мамы и избегать конфликтов? Но, к сожалению, вам ответ не очень понравится. Мама человек взрослый, переделывать маму мы не будем. Мама к вам не приезжает в гости просто, вот и все. И когда мама начнет выяснять с вами отношения, вы скажете, что, дорогая мама, меня не устраивает твое поведение, и поэтому специально звать тебя домой, чтобы ты устраивала здесь скандалы и говорила плохо детям про их мать, ну, точно нет. Вот. Иди, мама, к психологу, реши свои проблемы, недовольство жизнью, недовольство дочерью, негативное сознание у тебя. Может, у вашей мамы депрессия, она поэтому так себя ведет, я не знаю. И у мамы появится возможность решить эту проблему. Не типа я, Богом клянусь, что я больше рот не открою, я в это не верю. А в том, что она пойдет на терапию, объяснит психологу, какого черта она приезжает в гости к дочери и выливает все это на нее и на ее детей. И когда психолог, мама скажет, что типа мы решили эту проблему, можно маму запускать. При этом предупредив маму, что если она хоть раз рот так откроет, то прямо соберет вещи и поедет к себе домой. Но вот я вижу такой способ решения проблемы. Здравствуйте, вопрос к Михаилу. В отношениях с девушкой сейчас нахожусь в состоянии перманентной ссоры. Ощущение, что угасли чувства, куча претензий друг к другу, хочется изменений, но не получается закрыть вопрос. То самое состояние амбивалентности, ни да, ни нет. Как быть, что делать? Есть ли какие-то методы или действия, которые прояснили бы ответ? Да, это сложная история, я объясню почему. Я сам раньше был таким. Дело в том, что мы забываем очень интересные вещи. Казалось бы, да, но если у тебя ссоры и конфликты, зачем тебе эти отношения? Но дело в том, что многие из нас, друзья мои, родились в такой семье, где все орали друг на друга, постоянные были ссоры и конфликты. Где-нибудь мама пьяная валялась в углу, где-нибудь пьяный папа перед входной дверью. Или трезвые орали. И человек, который родился в такой семье, очень часто привыкает к конфликтам как к способу сосуществования. И когда другому это просто странно слышать, то эти люди так живут и не считают в этом никакой проблемы. И когда получается следующая история, что вы живете с человеком, вы с ним выясняете отношения, вы с ним ссоритесь и так далее, и другой скажет, вы что, больные, что ли, на кой черт вы вообще вместе живете? А вы привыкли так жить, и вторая половина, как правило, тоже привыкла так жить. Вам это не кажется странным, вам это кажется нормальным. Более того, если вы попали бы в ситуацию, где нет этих разборок, вам бы стало скучно, вы бы с таким человеком даже бы и мутить-то не начали. Вот это вы должны про себя понять, что дело не в ваших отношениях, а в том, что каждый участник этой истории человек конфликтный, его психика требует адреналина, требует разборок, требует выяснения отношений, ора, крика, скандалов, я не знаю, битья посуды и так далее. И за счет этого, кстати, многие живут вместе.
Я когда, помню, делал программы о взрослых детях, пожилых родителях, многие дети говорили, что наши родители, вот отец с матерью, орали друг на друга и дрались всю жизнь. Им сейчас 80 лет, живут душа в душу, уже сил нету орать. Так слабо кинут что-нибудь другому в голову и промахнуться. Ну, куда 8 лет уже не попадешь. Да, добрый вечер, здравствуйте, вы в эфире. Алло. Здравствуйте. Михаил, меня зовут Юля, мне 35 лет. У меня дочь 8 лет. Воспитываю одна изначально. И такой вопрос. Она может начать плакать. Ну вот сидит, потом бац и заплачет. Так. Я спрашиваю, что случилось? Она, ну вот, по моему мнению, что-то выдумывает. Мне там Муську жалко, киску. То есть что-то, вот какие-то воспоминания у нее, вот меня тогда вот толкнули. То есть какая-то то ли запоздалая реакция, то ли вот, я просто недавно слушала тоже вашу программу, вы сказали, что, может быть, то ли внимания не хватает. А вот сегодня же спросил человек, что мне сейчас делать? Спросил человек же вот в начале программы про жалость к себе, да, вот так жалость к себе выглядит. Значит, ей нужно внимание, ей нужна поддержка. И пока ей 8 лет, вам придется все это исполнять. А вы сами человек такой позитивный, или вы тоже склонны к такому? Нет, я позитивная. А я извиняюсь, папа ребенка? А папа ребенка, да нет, такой спокойный. Но мы вы... не общаемся вообще. То есть я воспитываю ее одна. И поэтому я вот и понимаю, что, скорее всего, есть какая-то проблема во внимании, потому что приходится много работать. Давайте так, да. Значит, а она на продленку ходит? Она бывает у бабушки. То есть после школы она у бабушки, вечером я ее забираю у бабушки. Смотрите, а бабушке все в порядке с бабушкой? Ну, с тем же в порядке. Мы все больные. Да нет, ну так, в принципе, я тоже с ней поработала, я говорю, там, так-то, в принципе, все... Давайте мы вот что сделаем. Мы, кроме того, что поддержим ребенка, это, к сожалению, надо будет сделать, потому что она, собственно, это и хочет. Отведем его к детскому психологу, и, может быть, детский психолог найдет какие-то у нее еще причины такого состояния поведения. Вот так я предлагаю вам. То есть все-таки обращаться, да? Да, обращаться, конечно. То есть, если ребенок на ровном месте начинает плакать, то нет, это повод обратиться к детскому психологу. Вот еще одно сообщение вам, Михаил. Обязаны ли мы с мужем дружить с новой женой свекра? Навязывает она дико общение, но как-то у нас не лежит. Пытаемся объяснить, что мы уже не дети, мы его любим, и чтобы нас заставлять, в общем-то, с кем-то дружить, не обязательно это делать, как в детстве. Вы знаете, я вам скажу, не только с новой женой, да и со старой женой свекровой никто не обязан дружить из-под палки. Вообще все эти родственные отношения должны носить добровольный характер. Я помню, как в детстве, когда я был, мне, не знаю, 10 лет, например, то меня мама доставала: так, сегодня у тети Гали день рождения, пойдем поздравим тетю Галю. Сейчас я наберу, возьмешь трубку, скажешь: тетя Галя, поздравляю тебя с днем рождения. Я говорю: я не хочу. Иди сюда, она твоя тетя, будешь ее поздравлять, я сказала. И, к сожалению, это у нас, такое повсеместное явление, что еще с детского возраста детям прям навязывают родню, уж тем более люди взрослые. Поэтому хотите — общайтесь, не хотите — не общайтесь. Все очень просто. Говорите. Добрый вечер. Здрасте. Меня хорошо слышно? Очень. Меня зовут Елена, мне 43 года. Так вышло, что с отцом моих детей мы прожили 19 лет вместе, после чего расстались, и у нас была нехорошая история, и, в общем, дети жили, все мы жили в квартире, которая принадлежала отцу и принадлежит отцу детей. И я в какой-то момент почувствовала, что дальше не могу продолжать отношения, просто сняла квартиру напротив и ушла. В общем, дети были со мной, приходили обедать, ужинать, и младший сын оставался у меня ночевать, после чего отношения стали все хуже и хуже, и теперь они просто отказываются со мной общаться. А детям сколько лет?
Старшему сыну скоро исполняется 16 лет, а младшему 11. У нас был судебный процесс на тему определения места жительства детей. Его инициировала я. Но как бы первые слушания, вернее, суд первой инстанции присудил право проживания детей мне, после чего был кассационный суд, и тогда вот апелляционный, прошу прощения. И там уже судьи приняли решение оставить детей с отцом. Это странно, потому что... Да-да. Могу ли я сейчас что-то сделать для того, чтобы установить, во-первых, помочь детям чувствовать себя как бы более или менее равновесно во всей этой ситуации и наладить нормальное общение тогда, когда у меня с ними нету вообще точек соприкосновения. То есть я только младшего сына отвожу в школу, туда и обратно. Мне это разрешили делать только после 2-летней разлуки, вообще полной. Смотрите, вообще вся ситуация, мне кажется, странной. Дело в том, что по закону Российской Федерации в 14 лет ребенок сам решает, с кем ему жить. Что вы на это скажете? Да, я знаю об этом, поэтому я и постаралась инициировать этот процесс до того, как моему младшему сыну исполнилось хотя бы 11 лет. Нет, то, что касается младшего ребенка, то в 10 лет по законам той же самой Российской Федерации мнение ребенка учитывается, когда судом выносится решение, касающееся его интересов. Там есть органы опеки, комиссия, которые, кстати, спрашивают, с кем ты хочешь жить. По какой-то причине дети захотели жить с отцом, я правильно понимаю? Да, все верно. По какой такие комиссии у нас были. И какова причина, что они выбрали жить с отцом? Идет массированное воздействие на умы детей отцом на тему того, что матери вы не нужны, вы ей не интересны, ей интересны другие мужчины, только не вы. То есть его обида, он трансформировал обиду, свою обиду, он их, детей, во-первых, сделал оружие в вопросе отомстить мне. И, это я так сейчас воспринимаю. А вы с детьми говорили на эту тему, что вы их... Да, вот вы говорили с детьми, дети, это неправда, я вас люблю, вы мне нужны и так далее. Конечно, бесконечно там пытаюсь, раньше пыталась, сейчас у меня уже даже этой возможности нет, меня на подлете отсекают. Я предлагала куда-то пойти вместе. Куда бы ни предлагала, старший сын говорил: нет, мне это не интересно, нет, туда не пойду, нет, это делать не буду, все неинтересно, все. Я говорю: сынок, давай пойдем или займемся то, что хочется тебе. Не знаю, ты предлагай, ты же испытываешь в этом потребность, вот ты предлагай. То есть это было какая-то, такое выматывание меня, и это что касается старшего сына. А младший сын, постепенно становясь старше, попытался, сейчас, как я это вижу, пытается сохранять общность той мужской группой, которая есть, тем самым, отталкивая меня, он, становится членом той стаи, которая... понятно. Извините, что я такими выражениями, в общем... Да, понятно, выражение понятно ваше. Я бы не стал специально что-нибудь делать, потому что вы можете сказать детям: дети, я вас люблю, но я не собираюсь насильно, заставлять вас общаться со мной. Хотите — общайтесь, хотите — не общайтесь. Они вырастут, у них и так все на место встанет. Единственное же, есть еще один нюанс. Если вы считаете, что ваш бывший муж настраивает детей против матери, то это тоже есть такая статья: нанесение ущерба психическому здоровью детей. На основании... Я не знала, что такое есть. Вот. У нас происходит, извините, что перебиваю, что-то похожее, потому что отец нарочно сажал детей в машину зимой, отвозил ее куда-то, где считал, что я встречаюсь с кем-то. Это когда мы уже расстались, чтобы показать, какая мать гулящая. И вот я считаю, что он нанес просто непоправимый, и нанес, и наносит непоправимый ущерб. Вам для этого нужен какой-нибудь адвокат, который занимается семейными делами, и попробовать эту проблему еще раз решить. Но старший ребенок уже живет с кем хочет, и это только может младшего касаться. Старший уже... Во-первых, разделять их между собой, это тоже, мне кажется, урон по психике. И теперь я уже в некотором смысле жалею даже, что вообще устроила весь этот процесс определения, на тему определения места жительства детей, потому что я считаю, что и так там конфликт был между родителями, а еще он вынесен был вот на другой уровень, что тоже, придало... Почему? Это нормально. Больший да, последний вопрос. А что значит в квартире мужа? Это его собственная квартира? Дело в том, что мы не были женаты никогда. Вот все это совместное время проживания, он не женился на мне и говорил, что,
типа, зачем тебе нужно, чтобы я на тебе женился? Ради денег разве что? Я говорю, нет, не ради денег, просто мне бы было приятно. Мы и так живем вместе, ты и так моя семья. Давайте из этого сделаем вывод. У нас, была девушка, у которой вы слушали сегодняшний эфир, да? Который полтора года парень обманывал, жил 15 лет с другой женщиной, она беременна. Это я слышала, да. Вот тут похожая ситуация. Вам не нравится, что он не женится, но вы рожаете с ним 2 детей. Какая-то логика должна быть в чем-то вообще? Мне было 19 лет, и у меня не было толком... когда старший ребенок, окей, старшего было 19. После этого вы еще раз, видимо, говорили о браке, правильно? Пару раз говорила, но ходить и просить, это немножечко не в моей... не надо жить тогда, зачем просить? Не надо никого просить. Поэтому... Нет, зачем кого-то просить? Вы сделали парню предложение, он отказался. Какой смысл с ним дальше? Продолжать отношения? Давайте я сейчас вкратце скажу. Человек очень сильно психологически умеет давлеть. И я считала, что это нормально. То есть, действительно, у меня не находилось аргументов как-то. И потом только когда... Один аргумент, он не хочет с вами семью иметь. Стоп. Он не хочет с вами иметь семью. Он не хочет за вас отвечать. Нет, у вас нет семьи. Нет у вас семьи. И вы сразу поняли, что у вас нет семьи, то вам пришлось из дома уходить. Какая у вас семья? У вас все раздельное. Он за вас не отвечает никаким образом. Нет, почему? Мы жили, он работал, я воспитывала детей, и я жила фактически на его довольствии. Правильно, до тех пор, пока вы жили вместе. А как только вы разошлись, вот та же квартира, а вы поделить не можете, потому что вы никем не являетесь. Да, вот он и машину у меня даже забрал, когда я... Вот и я об этом. Она была на него оформлена. Поэтому он правильно вас спросил про деньги? Вы говорите, что ты. Он говорит, раз не про деньги, то иди отсюда. Без квартиры и без машины. Правильно? На будущее. Я не просила эту квартиру. Да не надо ни у кого ничего просить. Когда люди живут в браке, у них общее имущество, если нет брачного договора. Когда они живут гражданскими отношениями, то они могут 10 детей родить. Никакой собственности никому не переходит в любом случае. Вы в курсе вообще? Да нет, я это все прекрасно знаю, но мне говорили, что ты что же ради денег хочешь? Да, ради денег, я хочу ради денег. Давайте немножко на эту тему 2 слова. Яска есть у нас? Да, есть пока. Смотрите, какое дело. Насчет денег. Действительно возникает вопрос, зачем люди вступают в брак? Отвечаю. Я бы мог сказать для удовольствия, но не совсем так. В брак люди вступают, предполагая, что мужчина берет на себя ответственность перед женщиной именно в материальном смысле. Что в случае расторжения брака половина имущества перейдет женщине, это раз. В случае смерти супруга половина имущества перейдет женщине, а там дальше детские доли, из них тоже половина тоже той же самой жене. Вот для чего. Когда человек говорит, ты ради денег, он как бы дает понять, что он не собирается ничем делиться. И вы столкнулись с тем, что как только вы не захотели жить вместе, через 19 лет, как вы говорите, вы ничего не получили. Да. Поэтому на будущее, если вы хотите иметь семью именно формально, то есть хотите быть в браке, это ваше право. Право другого человека не хотеть этого. Но ваше право не жить с ним. Понимаете, какое дело? А здесь получается, первый ребенок, окей, в 19 появился, а второй появился уже не в 19. И вам это не нравилось, вам это было неприятно, вы от этого страдали, вы заводили эти разговоры. Вас упрекали за ваш же вопрос в вашей же меркантильности, и вы это называете, он умел давить. То есть вас же выставляли как бы виноватой, что вы не просто замуж хотите, а вы про деньги все. Ой, да, мне прям так стыдно, неудобно. Ладно, тогда не надо замуж. Это я к тому, что на будущее, чтобы не попадать в эту ситуацию. Поехали дальше. Да, есть еще 3 минутки. Следующее сообщение. Здравствуйте, Михаил. Мне 25 лет. С детства росла с бабушкой, так как родители разошлись. И они никак не участвовали в моей жизни. К сожалению, после смерти бабушки я все никак не могу общаться с родителями. Виню их, злюсь и просто раздражаюсь при общении. Скажите, пожалуйста, как отпустить это и уже перерасти эту детскую обиду? Тяжело, но можно. Ваши родители оказались людьми инфантильными.
которые они родить вас родили, но родителями они от этого не стали. То есть у них сознание ребенка безответственно, поэтому воспитывала бабушка. Такая история, кроме вас, была у Джека Николсона. Когда ему было 16 лет, Николсон узнал, что его сестра на самом деле его мать, а его мать на самом деле его бабка. То есть его мама не могла его воспитывать настолько, что воспитывала бабушка, а мать выдали ему за старшую сестру. Я знаю такие семьи, к сожалению, и даже в Москве у меня есть один знакомый, который воспитывал бабушку, потому что мама не могла даже чайник поставить. Это проблема, но не потому, что вас не любили, а потому, что не могли быть нормальными, полноценными родителями. Да, добрый вечер, здравствуйте, говорите, вы в эфире. Здрасте. Здравствуйте, добрый вечер из Санкт-Петербурга. У меня такая ситуация, меня не отпускает. Одно происшествие на днях случилось. Сломалась посудомоечная машина, вызвала мастера, соответственно, он оказался мошенником. То есть взял деньги, еще сказал, что он не собирается дальше чинить эту дверь. В общем, я стояла и прикручивала, у меня плакал ребенок. И вот я не могу понять, как мне справиться с этой мыслью, что я жертва. Получается, манипуляции, и это уже, не первый случай. А где вы его нашли? Давайте издалека начнем. В интернете, естественно. То есть, надо вам взять в этот же интернет, написать все его данные, телефон и выложить, что и есть. А он там где-то на Профи.ру или где он был? Нет, первая строчка Яндекс.Поиска. И вывод отсюда, да, напрашивается? Вот как не быть жертвой вот этих манипуляций? А почему вы жертва? Вот вы специалисты, сами вы не можете эту машину починить. Вам как дальше произошло мошенничество, расскажите. Он пришел, говорит, здрасте. Во-первых, он спросил, не пью ли я красное вино. Это понятно. Дальше. Это уже фамильярность, да. Далее назвал какую-то цену. Во-первых, я сейчас нашла нового специалиста, он смог по переписке сказать, что да, действительно, там, допустим, проблема в платье. То есть этот специалист раскурочил мне всю машинку, прежде чем это сказать. Хотя другой специалист мог как объяснить буквально за минуту. Я думаю, от этого вообще никто не застрахован, вы знаете. Вам надо просто перестать считать себя жертвой. Это объективная ситуация, в которой мы все могли попасть, согласитесь. Вы берете, открываете интернет, находите мастера по ремонту машин, кто приедет, вы понятия не имеете. Правильно? Да. Хорошо не изнасиловали, квартиру не обнесли. Да. Да, вам не надо просто себя жалеть, вам надо решить вопрос по-другому. Может быть, какой-то из компании людей приглашать, которые, есть же какие-то фирмы по ремонту. Может быть, это будет какой-нибудь, я не знаю, Профи.ру, если вы доверяете какому-то другому приложению, где они проверенные все, понимаете? А первая строчка в интернете точно нет. Во-первых, чтобы попасть на первую строчку, не надо машины чинить, надо дать денег людям, которые начинают продвигать тебя на первую строчку. Так интернет устроен. Понимаете? Да. Так что просто не считайте себя жертвой, а считайте, что вы попали в ситуацию, в которой любой человек может попасть, а делали с легким испугом. Машина-то как сейчас работает, нет? В процессе. У меня было 3 дня, что я вообще не хотела даже ее чинить, думаю. Понятно, нет, это такой облом неприятный моральный, я все понимаю, но вы не жертва, вы попали в объективную ситуацию, в которую может попасть любой человек. Для того, чтобы ее обезопасить на будущее, надо максимально иметь какие-то гарантии. Это может быть компания, какие-то проверенные мастера и так далее. И то это тоже ничего вам не гарантирует. Успехов. Спасибо, всего доброго. Да, пришло сообщение из Цюриха. Добрый день, Михаил, здравствуйте. Пишет Татьяна. Как не экономить на себе? 14 февраля муж дал деньги на цветы, купила скромный букет, все остальное потратила на вещи для новорожденного ребенка. И вообще всегда смотрю все по скидкам. Раньше такого не было. Это может потому, что муж не особо щедрый. Только на себя приходится рассчитывать. Заранее спасибо. Здесь сразу несколько причин. Одна причина, видимо, вы не избалованы. И поэтому экономите. То есть это может быть следствие того, что вы из бедной семьи и сейчас живете небогато. Хотя и в Цюрихе, да? Да. Цюрих — это же город для бедных в Швейцарии. Всем бы так. Да.
Второе. Низкая самооценка. Вы не считаете себя достойной тратить на себя деньги. Ну и правильно вы делаете вывод, рассчитывать надо на себя в любом случае. Но, видите, муж вам дал денег больше, чем вы потратили. Поэтому, если вы хотите решить эту проблему, вам надо начать тратить на себя деньги, вот и все. У меня серьезные отношения с девушкой, это уже следующее сообщение, с которой я счастлив и которую считаю идеальной. У нас прекрасные отношения, отличная сексуальная жизнь, но я все равно регулярно испытываю желание быть с другими девушками. Обижать партнершу не хочу, но бороться с желаниями со временем становится все сложнее. И еще вопроса не будет? Вопроса нет, но, видимо, вопрос в том, как ему быть с этим желанием, с которым бороться сложнее все. Но надо понять причину желания. Дело в том, что многие неуверенные люди, они так самоутверждаются. Например, многие люди считают, вот есть такая странная зависть, когда ты считаешь, что у кого-то все лучше, и ты всегда недоволен тем, что есть у тебя, и пытаешься подумать, а если бы вот с этой, а если бы вот с этой, а с этой могло быть по-другому и так далее. Андрей из Орла спрашивает вашего совета. Михаил, добрый вечер. Моей дочери 13 лет. Посоветуйте, пожалуйста, книгу о психологии для ее возраста. Понятия не имею. Есть книги для 13-летних детей по психологии? Не, может быть, есть, конечно. Но я просто не знаю, что посоветовать. Но если интересна психология, пусть читает каких-нибудь основоположников типа Фрейда. Вот. Не знаю еще, что им посоветовать. Ну, у нас остается совсем несколько секунд. Ну, друзья мои, что я вам хочу сказать. Сегодня были похожие истории, где человек себя чувствовал жертвой в этой самой истории. Это очень неприятное чувство. Помните, самый первый звонок, по-моему, был по поводу жалости к себе. Лучше себя не жалеть. Лучше делать выводы из того, что с тобой происходит. И самое главное, если тебе что-то неприятно, тебе не нравится, то пользуйтесь третьим правилом. И тогда с вами не произойдет того, что могло неприятного произойти. А я с вами прощаюсь до следующего вторника. Паша, спасибо. Вам спасибо. Пока.